потихоньку схожу с ума. В метро бегу по эскалатору вниз. Сзади мужчина говорит: быстрее, я быстрее. Он говорит: еще быстрее, я еще быстрее. На платформу выскакиваем и в поезд. Он говорит: успели? Я говорю: ё, мне же в другую сторону. Схожу с ума, сползаю. Жена говорит: ты за кого голосовал-то? Я говорю: за тех, кто нас спасет. Она говорит: а кто нас спасет? Я говорю: Чип и Дейл. Схожу с ума, чокаюсь. Цыганка подходит, говорит: позовите ручку. Я говорю: побумажить могу. Дал ей 10 рублей, показал ладони, говорю: кто я? Она говорит: дурак ты. Кто же тебе за такие деньги правду скажет? Я говорю: тогда хоть наври. Она говорит: вранье сейчас еще дороже стоит. Схожу с ума, сбегаю. Стал с тараканами бороться. Поймал одного, ему морду набил, отпустил. Иди, говорит, другим расскажи. Не знаю, кому он рассказал, только вечером меня на улице остановили, трое поколотили. Схожу с ума, спячиваю. Опоздал на работу, начальник говорит: почему опаздываете? Я говорю: старушку через дорогу переводил. Он говорит: у нас в городе нет таких широких улиц, чтобы час идти. Я говорю: так я их вдоль вел. Схожу с ума. Пришел к приятелю, выпили, он заснул. А его жена говорит: мне наконец-то, мы одни. Я говорю: не понимаю. Она говорит: я дарю вам себя. Я говорю: у меня день рождения только через полгода. Схожу с ума. Пошел к психиатру. Говорю: только вы не беспокойтесь, я не Наполеон. Ну, конечно, ведь Наполеон я. А ты будешь Кутузов. Я говорю: только у Кутузова одного глаза не было. Он говорит: за этим делом не станет. И полчаса за мной гонялся. Схожу с ума, рехаюсь. Пошел к экстрасенсу, говорит: надо проверить биополе вашего тела, раздевайтесь. Я разделся, он взял вещь, вышел из комнаты и не вернулся. Я прождал полчаса, выхожу в трусах из подъезда. Спрашиваю дворник: а где экстрасенс из этой квартиры? Дворник говорит: какой еще экстрасенс? Этот дом на снос, тут всякое жилье и ошивается. Схожу с ума. Решил покончить жизнь самоубийством, вышел вечером на улицу, мои две фары приближаются. Шагнул вперед, это два мотоцикла. Пронеслись с двух сторон мимо, я стою живой. И на душе вдруг сделалось так весело. Так весело, как, наверное, бывает только у сумасшедших.